что ж, я еще хочу ответить на некоторые комментарии. Когда мне пишут вот такие вещи и говорят, что я много болтаю, я готова поступать вот так. Я делаю, вы повторяете, но за последствия я не отвечаю. Приступаем. Что мы там нащупываем, куда поворачиваем и какая техника безопасности, я не говорю. Нет. Я показываю, вы делаете. Что это дает, я тоже не говорю. Я не болтаю, я просто показываю. Где должно болеть, где не должно болеть, не рассказываю. Почему где-то хрустит, я тоже не расскажу. Зачем? Вам же показывать надо. Ну вот как-то так. Прием окончен, пробуйте.